애청자 여러분 안녕하십니까? 여기는 대한민국의 수도 서울입니다. Здравствуйте, здравствуйте, с вами снова Корус ФМ из Сеула. 저는 아나운서 원기범이에요. Как всегда на своем месте MC всея Кореи Вон Ки-бом. 이 프로그램을 함께 진행하는 제 짝은 올리 씨예요. И я ему помогаю, меня зовут Олеж, приятно. 올리 씨 잘 지내셨어요? 잘 지냈어요. 어떠셨어요? 저 바쁘게 굉장히 지내요? 네, 저 요즘 굉장히 바쁘게 지내는데 그런 말이 있어요. 바쁜 게 좋은 거다. 그쵸. 일이 없을 없는 때 것보다? 없는 것보다 바쁠 때가 더 낫죠. 더 낫죠. 하지만 이럴 때 중요한 건 건강 잘 챙겨야 돼요. 맞아요. 건강 잘 챙겨야죠. 네. 해석해 주셔야 돼요. 네. Обмен небольшой такой вежливостью сегодня. Последнее время я по личным причинам была очень занята. Вы, наверное, могли заметить, потому что Инстаграм не очень обновляется. Но сейчас уже все нормально. Главное помнить о том, что когда у вас много дел, это намного лучше, чем когда вам вообще нечего делать. Поэтому ко всему относитесь позитивно. Главное, не забывайте о своем здоровье. 84번째로 만나는 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM이에요. Мы встречаемся с вами сегодня уже 84-й раз. 오늘은 오랜만에 갓세븐의 노래 준비되어 있거든요. Вау, и сегодня у нас такое мега возвращение. 제목이 또 멋있어요. You 멋있어요. Calling My Name이라는 맞아요. 거 잠시 후에 배워볼 겁니다. Подождите сегодня наш K-pop уголок. У нас там запланировано God7. хорошее возвращение God7. 갓세븐. 그 부르는 이름은 똑같은 거죠? 똑같죠. 갓세븐. 똑같죠. 예. 저희 코러스 FM은 여러분이 좋아하시는 K-팝과 시사 상식 그리고 한국 관련 뉴스를 통해서 한국어를 배우고 한국과 한국 문화에 대해서도 새롭게 알게 되는 프로그램이죠. Прежде чем мы приступим, как всегда, напомним, что наша программа создана для тех, кто увлекается Кореей, слушает кей-поп, либо изучает корейский язык, для того, чтобы вы могли потренироваться в корейском языке и, естественно, познакомиться с культурой страны поближе. 전 세계에서 저희 프로그램을 애청해 주시는 여러분들을 위해서 특별한 선물도 준비되어 있어요. Как всегда, для всех наших слушателей у нас заготовлены небольшие призы. 한반도 뉴스를 들으시고 한국과 러시아 그리고 북한을 포함한 동북아시아의 평화를 응원하는 여러분의 목소리와 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북 혹은 인스타그램에 댓글로 남겨주세요. Как всегда, слушайте нас до конца. После завершения нашей части передачи про новости Корейского полуострова оставляйте свои комментарии о прослушанном на наших страничках в социальных сетях и ждите от нас призы. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해서 한국 아이돌의 최신 CD 등 푸짐한 선물을 보내드립니다. Среди авторов лучших комментариев мы выберем тех, кто получит от нас небольшие и большие призы, включая диски ваших любимых кей-поп-исполнителей. 예, 코러스 FM 검색을 하시면 페이스북, 유튜브 다 만나실 수 있어요. Везде абсолютно, и в Ютубе, и в Фейсбуке, и в Инстаграме вы можете просто в поиске найти Chorus FM. 네, 좋아요, 공유, 청취 소감, 댓글, 구독 신청 부탁드립니다. Обязательно ставьте лайки, передавайте друзьям, и обязательно подписывайтесь. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM 듣고 계십니다. Вы слушаете Chorus FM, где мы говорим о Корее и России. 여러분이 너무나 좋아하시는 시그니처 코너예요. Наш самый популярный уголок. K-팝으로 한국어를 배워봅니다. Сегодня послушаем новую кей-поп песню. 바로 지난 시간에 몬스타엑스의 Follow 했었죠. В прошлом раз мы слушали песню Monster X. And Flying의 Goodbye. До этого еще были And 그리고 Flying. 트와이스의 Feel Twice. Special. 정말 많은 곡들 많은 배우고 있는데 지난 방송에 어떤 곡들을 다뤘나 궁금하신 분들 계실 거란 말이에요. Да, скорее, если вам интересно, что мы слушали до этого в предыдущих выпусках, 저희 코러스 FM의 유튜브, 페이스북 방문하시면 지난 방송 들으실 수 있습니다. все их можно найти либо в YouTube, либо в Фейсбуке. 그리고 팟캐스트 들을 수 있잖아요. 맞죠. 어떻게 하시냐면 여러분께서 듣고 계시는 그 팟캐스트 플랫폼 있어요. 거기서 코러스 FM, KORUS FM 검색하시면 되고요. 만약에 이게 어려우신 분들은 저희 코러스 FM의 페이스북으로 들어오시면 돼요. 맞아요. Если вы увлекаетесь таким видом, скажем так, платформ социальных, как подкаст, вы можете просто в любой платформе, на которой вы слушаете подкасты, найти Chorus FM, либо зайти через Facebook и скачать напрямую по ссылке. 팟캐스트는 특징이 있죠. 네. 다운로드를 해서 들으실 수 있어요. Конечно, самая вот эта приятная вещь, то, что можно их скачать и слушать офлайн, не используя интернет-трафик. 프로그램 오프닝에 말씀드렸는데 오늘 배워볼 노래는 바로 이 곡입니다. Сегодня мы давайте послушаем вот эту песню. 널 울려버린 내가 참 미웠었어 상처만 남긴
실수를 원망해서 이젠 없인 의미를 잃은 이름 다시 불러줘 치명적인 mistake 네가 없는 하늘 fake 빛이 없는 하늘 black 의미조차 없는 매일 철렀던 bad guy 널 울린 대가 girl 떠나지 말고 돌아와줘 I was 네가 사라진 이유로 사라져 나의 이도 그땐 미처 몰랐어 Oh yeah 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 네가 부르는 나의 이름이 듣고 싶어 너의 그 목소리 몰랐어 얼마나 그리워할지 돌아와줘 Please give me one more chance 불완전했던 내가 널 만난 뒤 완성을 꿈꿔 퍼즐을 찾은 듯이 너여야만 해 소명해질 기억 느끼고 있어 난 너라는 기적 네가 내 이름 부른 순간 이제서야 나는 의미를 찾았어 내 맘 밝혀주는 너의 flashlight 밤하늘 밟을 수는 어때 your eyes 내 귀 닫고 전해준 목소리와 나를 숨쉬게 한 것 모두 너인걸 마지막 조각은 너 날 완성시켜줘 나의 전부는 너 When you call my name 설렜던 그날을 빚도 영원을 말한 약속도 아직 내 안에 있어 Oh yeah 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 You're the reason for my life. If you're not here, I'm not here. 같은 꿈, 같은 추억들, 닮아가 많은 습관들, 모든 의미가 너야. 네가 부르는 나의 이름이 네가 싫어 너의 그 목소리 몰랐어 얼마나 그리워할지 돌아와줘 Please give me one more chance Call my name 날 불러줘 Call my name Oh when you call my name 날 불러줘 Call my name Oh when you call my name 오늘 배워볼 K-팝은 말씀드린 대로 GOT7의 You Calling My Name이에요. Сегодня мы слушаем песню группы GOT7, которая называется You Calling My Name. 이거 한국어 제목 뭔지 알아요? 알죠? 네가 부르는 나의 이름. Называется по-корейски «Нига 부르는 나의 이름». 네, 그러니까 영어 제목하고는 비슷하지만 조금 차이가 있죠, 그죠? Очень схоже с переводом именно английским этой песни, но есть небольшие различия в постановке предложения. 예, 한국어 제목은 그냥 단어잖아요. 이렇게 네가 부르는 명사형으로 끝나요. 나의 이름인데 영어 제목은 문장이죠. You're calling my name. Отличается единственное чем, это расстановкой фраз в предложении. 이 노래 가사로 한국어를 배워볼게요. Давайте разберем слова этой песни. 널 울려버린 Я ненавидел себя 내가 참 미웠었어. за то, что заставил тебя плакать. 상처만 남긴 Ненавидел себя за то, 실수를 원망했어. что ранил тебя своими ошибками. 상대방 울렸나 봐요. 맞아요. 그래서 후회하고 있어요. 맞아요. 스스로를 미워하고 있어요. 그쵸. 네, 그래야죠. 실수해서 사람을 원망하고 울리면. 있고. 맞아요. 이제 너 없인 И теперь без тебя 의미를 잃은 이름 мое имя потеряло смысл. 다시 불러줘. Пожалуйста, позови меня по имени снова. 자, 그러니까 그쵸. 상처를 줬으니까 사이가 멀어졌을 거 아니에요. 아마 맞아요. 이별한 것 같은데. 그쵸. 당연히. 그러다 보니까 자기 이름을 불러줄 사람이 없는 거죠. 그쵸. Имя потеряло смысл. Почему? Потому что вот тот человек, о котором он говорит, он с этим человеком теперь не общается, и некому звать его по имени. Имя потеряло смысл. 치명적인 내 mistake. Моя роковая ошибка. 네가 없는 나는 fake. Без тебя я фальшивка. 가짜라는 거죠. 그쵸. 이거 라임을 좀 맞췄어요. Отличная рифма. 빛이 없는 하늘 black.
Небо без света темное. 의미조차 없는 매일. И каждый день не имеет смысла. 오, 철없던 bad guy. Я был настолько глуп. 널 울린 대가. И теперь плачу за твои слова, за твои слезы. 널 울렸기 때문에. Потому что я 대가를 заставил 받고. тебя плакать, теперь я за это расплачиваюсь. 이제 매달립니다. Вот начинается. Да? 오, girl, 떠나지 말고 돌아와줘. Ой, не уходи, вернись, пожалуйста, молю тебя. I was a fool. Я же был так глуп. 안 됐어요. 그쵸, 안 됐죠. 당연히 안 됐죠. 아니, 근데 실수를 하긴 했는데. 그쵸, 그렇다고 이렇게 싹 돌아서면 어떡해요? 그쵸. 다시 돌아와달라고 얘기하는 거예요. 맞아요. 네가 사라진 이후로 После того, как ты ушла. 사라져 나의 이유도. И все эти причины пропали. 그땐 미처 몰랐어. Тогда я, конечно же, ничего не знал. 네가 부르는 나의 이름이 Хочу снова услышать 듣고 싶어. твой голос, зовущий 너의 меня 그 по имени. 목소리, 네가 부르는 나의 이름이 누군가가 올리 하고 맞아요. 불러주길 바라는 거죠. 맞아요. Он ждет, что его имя будет звучать, да, что вот именно этот голос, который его звал, позовет его снова. 몰랐어 얼마나 그리워할지. Не знал, что так буду сильно по твоему голосу скучать. 그러니까 상대방이 버리고 나니까 나를 불러주던 그 목소리, 목소리. 예, 그 그쵸. 이름, 이게 그렇게 소중하게 여겨졌고, 맞아요. 그리고 그걸 이만큼 그리워하게 될지 몰랐다는 거예요. 맞아요, 맞아요. 돌아와줘. Вернись же. Please give me one more chance. Дай мне еще один шанс. 불완전했던 Я не был собой, 내가 널 만난 뒤 но после встречи с тобой 완성을 꿈꿔. я завершился, грубо говоря, я стал полным и научился мечтать. 근데 왜 울렸어? Крикаю. 퍼즐을 찾은 듯이 Я научился мечтать, как будто собрался пазл. 너여야만 해. Мне только ты нужна. 퍼즐 해봤어요? 해봤죠. 거기 피스 하나 빠지면 맞아요. 아무리 좋은 걸 갖다 놔도 맞아요. 그 똑같이 맞는 걸 갖다 놔야 맞아요. 되는 거잖아요. 바로 그거여야 된다는 거죠. Пазл, да, если вы представите себе картинку, одного кусочка, когда не достает, картина же не завершена, и какой бы вы другой кусок туда не поставили, она все равно не будет завершена. Только один нужный должен быть, правильно? Вот такое сравнение здесь тоже идет. 선명해진 기억. Воспоминания эти становятся все яснее. 느끼고 있어. 난 너라는 기적. Я чувствую это. Ты как чудо. 네가 내 이름 부른 순간 В тот момент, когда ты произносишь мое имя, 이제서야 나는 의미를 찾았어. все снова обретает смысл. 내 마음 밝혀주는 너의 플래시라이트. Твой свет освещает мое сердце, 밤하늘 별빛 놓았던 your eyes. а твои глаза озаряют ночь, как звезды. 와, 이거 멋진데요. 멋져. 그러니까 이름을 이제 불러줘야 의미를 찾는. 그쵸, 맞아요. 밤하늘 별빛 놓았던 your eyes. 그러니까 밤하늘의 별빛을 이렇게 아름답게 수놓을 수 있었다는 거죠. 맞아요. 그 한국 시인 가운데 김춘수라는 시인이 있어요. Среди корейских поэтов есть поэт по имени 김춘수. 그 시에 보면 내가 그의 이름을 불러주기 전에는 그는 다만 하나의 몸짓에 지나지 않았다. 내가 그의 이름을 불러주었을 때 그는 나에게로 와서 꽃이 되었다. 이런 시예요. Есть у него вот стих тоже по таким мотивам, вот именно о том, когда человек, которого вы любите, который вам дорог, произносит ваше имя. 이거 일부만 지금 소개를 해드린 건데 결국 뭐냐면 이름을 불러줄 때 존재가 드러난다. 그런 얘기거든요. И когда вот в этот момент, когда вот этот человек ваше имя произносит, все меняется, да, все обретает смысл, все как будто бы завершается, становится целым. 이 노래 가사하고 Есть вот 맞닿아 от 있죠? какой-то отдаленный, да, вот как-то объединенный смысл вот этого стиха и вот этот слов вот этой песни. 나중에 한번 읽어보세요. 김춘수 시인의 꽃. 꽃이라고요? 네, 꽃. 네, 네, 제가 flower. 읽어보도록 하겠습니다. 꼭 읽어보세요. Yep. 내 귀를 타고 전해지는 목소리와 Твой голос, который заполнил собой 나를 все. 숨쉬게 한 건 모두 너인 걸. Все благодаря тебе. Я дышу благодаря тебе. 마지막 조각은 너, Ты завершающий кусочек, завершающий элемент этого пазла. 날 완성시켜줘. Ты дополняешь меня. 그 한 조각이 와야 맞아요. 완성되는 거예요. 그쵸. 나의 전부는 너. Ты мое все. When you call my name, Когда ты зовешь меня по имени. 설렜던 그날의 빛도 Мое сердце трепещет. 영원을 말한 약속도 Все эти обещания вечного, 아직 내 안에 있어. они все еще со мной. 같은 꿈, У нас с тобой одна мечта, 같은 추억들, одни воспоминания. 닮아간 많은 습관들, Даже наши привычки стали похожи. 모든 의미가 너야.
смысл всего этого ты. 함께한 시간이 그래도 꽤 길었나 봐요, 그죠? Кирона Бадо, 네, 그 거기서 영원을 얘기를 했었고 맞아요. 약속을 한 거죠. 그리고 Вспоминает он, да, вот как они были 꿈도 вместе. 같이 꾸고 추억도 함께 맞아요. 나누고 Все у них 공유했고. было одно, и мечта, и похожие привычки, настолько они долго были вместе, и вот до сих пор все эти воспоминания свежи, и до сих пор он чувствует тоже точно так же себя. 그러니까 사귄 기간이 오래되면 습관도 막 닮아가잖아요. 맞아요, 바로 맞아요. 그런 얘기 하는 거예요. 맞아요. Люди, когда долго вместе находятся, у них привычки начинают совпадать, они перенимают всякие характеристики друг друга, да? Call out my name. Позови же меня по имени. 날 불러줘. Позови меня. 네, God7의 You Calling My Name 배워봤어요. Сегодня мы слушали песню группы GOT7, которая называется You Calling My Name. God7이 그 러시아 또 CIS 국가에서 인기 많다면서요? 오, 인기 엄청 많죠. 엄청 많죠. 공연도 많이 했고. 많이 했죠. 7인조 다국적 보이그룹이에요. Интернациональная группа GOT7, как вы знаете, состоит из 7 участников. 2014년에 데뷔했고요. Дебютировали они в 2014 году. 행운을 거머쥔 7명이라는 뜻으로 원래는 Get7이었다고 그래요. Да, изначально должна была группа называться GOT7, 네, 요걸 이제 Got7으로 но 수정을 чтобы 해서 это звучало более приятно, более запоминающее, 다국적이라고 поменяли на 말씀드렸는데 한국 물론이고요. 미국, 홍콩, 태국. есть участники и из Кореи, из Америки, из Гонконга, и даже Таиланда. 지난 49회 Look이라는 곡 우리 배워봤는데 한참 전이죠. О, да. 맞습니다. 그래서 이 곡은 지난 11월 4일에 발매된 최신곡이에요. Эта песня совсем новая, вышла она совсем недавно, 4 ноября. 가사에 나온 단어들입니다. Давайте разберем слова, какие есть в 밉다. этой песне. Презирать, 상처, рана, 실수, ошибка, 원망, презрение, 의미, смысл, 치명적, фатальный, 스베타, 스베트, 핏. 빛, пить, 돌아오다, возвращаться, 이름, имя, 그립다, скучать почему-то, 완성, завершенный, 기적. чудо. 네. 오늘 배워본 K-팝은 GOT7의 You Calling My Name이었습니다. Итак, сегодня мы слушали песню группы GOT7, которая называется You Calling My Name. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM 듣고 계십니다. Вы слушаете Корс ФМ, где мы говорим о Корее и России. CIS 애청자 여러분, 한반도 뉴스를 통해 한국어를 배우는 시간입니다. Пришло время послушать новости с Корейского полуострова. 이번 시간을 통해 한국어 청취 능력을 향상시키고 한반도의 생생한 소식도 알아가시기 바랍니다. Надеемся, что эта часть нашей программы поможет вам не только улучшить свои слушательные навыки в корейском языке, но и также оставаться в курсе событий, происходящих на Корейском полуострове. 오늘은 베를린 장벽 붕괴 30주년을 맞아 그 의미를 살펴보겠습니다. В связи с 30-летней годовщиной падения Берлинской стены мы сегодня поговорим о значении этого события. 베를린 장벽은 냉전 시기에 현재 독일의 수도인 베를린을 동과 서로 나누었던 콘크리트 담장인데요. 1961년에 동베를린에서 서베를린으로 탈출하는 사람들을 막기 위해 동독 정부가 건설한 것으로 길이가 45km에 이릅니다. Берлинская стена, как вы знаете, это буквально в прямом смысле бетонная стена вдоль границы протяженностью 45 километров, построенная в период Холодной войны в 1961 году, дабы предотвратить побеги людей из Восточной Германии на Запад и, соответственно, разделяющая Западную и Восточную Германию. 이후 오랜 기간 분단과 이념 갈등의 상징물로 전 세계에 알려졌던 베를린 장벽은 30년 전인 1989년 11월 9일에 결국 무너지면서 수십 년간 이어진 냉전 시대의 종말을 알리는 신호탄이 됐습니다. Долгие годы Берлинская стена была символом разделения и идеологического конфликта, но вот 30 лет назад, как раз 9 ноября 1989 года, стена пала, ознаменовав тем самым завершение Холодной войны, перемирие и начало новой истории Германии. 이를 기점으로 독일은 1990년 10월 3일 45년 분단 세월을 뛰어넘어 마침내 통일을 맞게 됩니다. После чего в октябре 90-го года разделенная на протяжении 45 лет Германия снова стала единой. 사실 베를린 장벽의 붕괴는 사소한 말실수에서 비롯됐습니다. На самом же деле падение стены стало возможным из-за совсем незначительной оговорки. 1989년 11월 9일 당시 동독 정부의 대변인이 새 법안의 내용을 제대로 숙지하지 못한 채 기자회견 자리에서
동독 주민의 서독 여행 규제 완화를 즉각적인 여행 자유화로 잘못 설명한 것입니다. 9 ноября 1989 года на пресс-конференции по поводу принятия нового закона о туризме между Западной и Восточной Германией представители властей не совсем ясно сформулировали пункт по поводу открытия доступа к этому туризму с востока на запад. 때마침 기자회견은 텔레비전으로 생중계되고 있었고 이를 지켜보던 수많은 동독 주민들이 장벽으로 몰려들어 결국 베를린 장벽 붕괴로까지 이어지게 된 겁니다. В связи с тем, что пресс-конференция транслировалась в прямом эфире, десятки тысяч жителей Восточного Берлина просто ринулись к стене, что в итоге привело к ее падению. 베를린 시민들은 오랜 기간 도시를 갈라놓았던 장벽에 올라 환호했고 그 여세를 몰아 이듬해 통일까지 달성했습니다. В тот день жители Берлина ликовали на развалинах стены, и после чего смогли добиться в итоге объединения страны чуть позже, годом позже. 물론 독일 통일에는 고르바초프 구소련 서기장의 개혁 정책, 동구권 공산 국가들의 붕괴, 동독의 경제 위기 등이 복합적으로 작용했지만 결국 자유를 갈망했던 동독 주민들의 단합된 힘이 결정적이었다는 분석입니다. Конечно же, в объединении Германии большую роль сыграла реформа Горбачева, падение коммунистического режима в Восточной Европе и экономический кризис в самой Восточной Германии, но в итоге самый решающий в прямом смысле толчок смогли сделать жители самой страны. 독일 통일 과정은 주변 강대국의 이해관계에 따라 국제 문제로 규정됐다는 점에서 지금 한반도의 상황과도 비슷합니다. Процесс объединения, вот такой долгий процесс объединения Германии, зависящий тогда полностью от интересов стран-соседей, очень схож с ситуацией, которая сейчас происходит на Корейском полуострове. 분단 문제의 평화적 해결을 위해서는 양측 주민들의 통일 열망과 함께 정부의 확고한 의지, 그리고 주변 정세라는 삼박자가 맞아야 합니다. Для решения проблемы на Корейском полуострове также необходимы 3 важных компонента. Первое, самое рвение народа, также воля правительства и, конечно же, положение дел в соседствующих странах. 그리고 양측이 서로에 대한 이해의 폭을 넓힐 수 있는 교류가 무엇보다도 중요합니다. И, конечно же, больше всего важно понимание со стороны обеих стран важности взаимодействия друг с другом. 독일도 베를린 장벽이 무너지기 20여 년 전부터 통일이라는 거창한 목표보다는 협력 관계를 발전시키는 데 집중했습니다. В Германии до момента падения Берлинской стены разговоры и попытки прийти к объединению продолжались не менее 20 лет. 결국 장기간에 걸친 동독과 서독의 교류 활성화가 베를린 장벽을 무너뜨리고 통일을 맞는 토대가 됐습니다. И в конечном итоге результатом всего этого стало падение бетонной границы и объединение 2 стран. 그럼 양측의 교류는 어떻게 시작됐을까요? С чего же начался этот путь? 1950년대부터 점차 확대된 서독과 동독의 경제적 격차는 체제의 비교로 이어졌고 그에 따른 불만은 동독 주민들의 이탈로 번졌습니다. Пропасть, такая разница в развитии экономики между Западом и Востоком с начала 50-х годов была настолько велика, что восточные немцы начали просто бежать из страны на Запад. 주민들의 이탈을 막기 위해 동독 측은 1961년에 베를린 장벽을 세웠으나 이로 인해 수많은 사람들이 벼랑간 이산가족 신세가 됐습니다. Поэтому в 1961 году была возведена вот эта Берлинская стена для того, чтобы остановить побеги. Это привело прежде всего к разлучению множества семей. 하지만 철조망과 콘크리트 벽도 동서독 주민들 간의 교류를 막을 수는 없었습니다. Но даже возведение между 2 странами бетонной стены не смогло остановить взаимодействие между жителями Запада и Востока. 총을 든 군인들의 감시와 탱크 부대에도 불구하고 동독 주민들은 끊임없이 탈출을 감행했습니다. Невзирая на вооруженных солдат и танки вдоль границы, жители Восточной Германии все равно продолжали перебегать на запад. 당시 서베를린 시장이었던 빌리 브란트는 인도적 사안과 이념 문제를 온전히 분리해 접근을 통한 변화를 실천했습니다. В то же время мэр Западного Берлина практиковал политику перемен через доступ, отделяя идеологические проблемы от взаимной поддержки и гуманитарной помощи Востоку. 그는 동베를린시 당국자를 만나 수차례 대화를 한 끝에 1963년
베를린 통행증 협정을 체결했는데요. 이것이 이산가족 만남의 초석이 됐습니다. Благодаря ему в 1963 году был принят закон о контролируемом доступе, что позволило встречаться разделенным семьям. 1969년 서독 총리에 오른 빌리 브란트는 동독과의 관계를 보다 유화적으로 이끌어냅니다. А в 1969 году состоялось еще более важное событие. 역사적인 정상회담을 성사시켰고 결국 동서독 기본조약을 체결합니다. Прошел первый саммит между двумя разделенными странами, результатом которого стал первый договор между Востоком и Западом. 기본조약이라는 단단한 기반 위에 우편, 통신, 문화, 과학기술 협정도 체결되면서 인적, 물적 교류는 물론 정보 교류도 크게 확대됐습니다. В него входили такие пункты, как почтовая и телефонная связь, культурное и научное сотрудничество, обмен кадрами, торговля и, конечно же, обмен информацией. 특히 1976년 한 해에만 편지 2억 통, 수어포 3,600만 건이 교환되면서 거의 제한 없는 교류가 지속됐습니다. Так, только за 1976 год было доставлено туда и обратно в общей сложности больше 200 миллионов писем и также 36 тысяч посылок. 이처럼 이산가족 통행증 협약으로 시작된 만남은 다방면의 교류로 이어지며 서독과 동독의 관계를 유지시켜줬고 결국 독일 통일의 튼튼한 기초가 됐습니다. Таким образом, связь между двумя странами, которая зародилась благодаря встречам разделенных семей, положила начало пути к объединению в Германии. 그렇다면 현재 한반도의 상황은 어떨까요? Ну а что же происходит на Корейском полуострове? 지난 2000년 남북 정상회담으로 물꼬를 튼 교류는 남북 관계 변화에 따라 부침을 반복하고 있습니다. Межкорейские отношения находятся в каком-то переходном состоянии с самого первого саммита в 2000 году и постоянно повторяют один и тот же сценарий. 지난해 다시 한번 남과 북이 손을 맞잡았지만 1년 만에 답보 상태에 빠진 상황인데요. 특히 가장 시급한 인도적 사안이자 교류의 상징이라 할 수 있는 이산가족 상봉 재개 문제도 제자리 걸음을 하고 있습니다. В прошлом году две Кореи снова вроде бы вышли на новый виток в отношениях, взялись за руки, пообещали наладить встречи между разделенными семьями, сделали шаг на пути к примирению, но потом все снова было заморожено. 남북 분단이 길어지면서 북녘 가족을 찾고 싶다고 신청한 이산 가족들이 10명 중 6명꼴로 이미 세상을 떠난 실정이라 상봉 행사 재개가 절실한 상황입니다. Но чем дольше все это тянется, чем дальше от завершения находится проект по воссоединению разделенных семей, тем меньше остается в живых членов этих самых разделенных семей. 30년 전 온몸으로 장벽 붕괴의 기쁨을 만끽했던 독일인들은 작은 첫걸음, 오랜 시간 쌓은 신뢰가 한반도의 장벽을 허물 것이라 말합니다. Как говорят немцы, разрушившие когда-то Берлинскую стену, для того, чтобы сломать барьеры, достаточно потихоньку, маленькими шагами двигаться к этому. 베를린 장벽 붕괴 30년을 맞아 한반도에도 이산가족 상봉을 필두로 여러 분야의 교류가 하루빨리 재개돼 의미 있는 평화의 열매가 맺어지기를 기원합니다. Надеемся, что это действительно так, и что разделенные семьи на Корейском полуострове пока еще не поздно также смогут воссоединиться, принеся с собой надежду на скорейшее восстановление мира. 오늘 소식은 여기까지입니다. На сегодня это все. 한반도의 다채로운 최신 소식을 들으시고 동북아시아의 평화를 응원하는 여러분의 목소리와 의견들을 유튜브나 페이스북에 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Оставляйте свои сообщения, свои комментарии о прослушанном, задавайте нам вопросы на наших страничках в социальных сетях и ждите от нас призы. 여러분 어떠셨나요? Надеемся, было интересно сегодня. 대한민국의 수도 서울에서 함께하는 코러스 이야기였습니다. С вами был Корус ФМ из Сеула, и мы, как всегда, говорили о Корее и России. 여러분 주변에 K-팝이나 한국 혹은 한국어에 관심 있는 분들 계시면 저희 프로그램을 많이 소개해 주시기를 부탁드립니다. Если среди ваших близких есть люди, увлекающиеся кей-попом, изучающие корейский язык или просто интересующиеся Кореей, обязательно рекомендуйте им нашу передачу. 저는 대한민국의 아나운서 원기범이었습니다. С вами была МС всея Кореи Вон Ки-бом. 제 짝은 올리 씨였어요. И я Оля. 날씨 추워지니까 건강 유의하세요. Очень становится холодно, поэтому берегите себя, одевайтесь теплее. 함께해 주신 여러분 고맙습니다. Спасибо, что были с нами. 안녕히 계세요. До свидания.